Здравствуйте, меня зовут Алексей. Я тренер Высшей школы СБ Санкт-Петербург по древковому оружию. Ну, а как это смонтировать? Ты такой, Я не знаю. Да, а потом остановился. Давайте. Здравствуйте, меня зовут Алексей. Я тренер Высшей школы СБ Санкт-Петербург по древковому оружию. Моя задача подготовить новые кадры для сборной России. Сначала, просто энергичнее. Я не могу говорить энергично, вы меня начинаете тогда упрекать в том, что я сбиваюсь. Я не могу прямо от радости прыгнуть. Здравствуйте, меня зовут Алексей, черт побери. Я вот не блогер. Это нормальное человеческое качество. Делай шаг вперед еще. И шаг влево. Здравствуйте, меня зовут Алексей. Я тренер Высшей школы СБ Санкт-Петербург по древковому оружию. Я являюсь чемпионом мира по древковому оружию в личном зачете 2015 года. Следующие призовые места в личном зачете по алебардам занимали мои ученики. Я думаю, что это достаточно регалий, которые у меня есть. Чем мы будем сегодня заниматься? Сегодня мы возьмем двух добровольцев, девочку и мальчика, и попробуем прогнать их по тем упражнениям, которые мы делаем для подготовки спортсменов на древковых оружиях. Я думаю, что это будет интересно и им самим, и, соответственно, вам, зрителям, потому что мы увидим, как это на самом деле вживую, без теории, происходит на тренировке. И попробуем получить конечный результат, то есть научить человека, соответственно, больно бить палкой и при этом не получать. Но я думаю, что за одну тренировку у нас это не получится. Я думаю, у нас будет целый цикл передач, если вам это будет интересно, конечно. И следите за нами. Ну, начинаешь с приветствия, говоришь, здравствуйте, меня зовут, и дальше. Так на позитивчике все так. Как вот мы в туалете. Ну, там потому что в виде общения как бы было проще. Ну, я бы себя не назвала прям фитнес-дивой, но я так спортик люблю, да. Здравствуйте, меня зовут Яна. Я занимаюсь в школе СБ буквально пару месяцев. Вот, я пришла сюда, чтобы научиться драться с помощью оружия. Вот. Ты дралась с Алексеем когда-нибудь? Он регулярно как бы там кидает, бросает, ломает, душит, короче, на тренировках как бы это нормально, в принципе. Раз и все, он и пиздец. Я знакомлюсь с алебардой. Знакомство наше проходит постепенно, потому что этому посвящена всего лишь небольшая часть тренировки. Но знакомство с ней мне нравится. Ну вот сегодняшней тренировки, как всегда, ожидаю чего-то такого прям, чтобы как так сказать, впечатлений, физической нагрузки. Ну и, собственно, посмотреть на новенького мальчика, что он может. Здравствуйте, меня зовут Руслан, я специалист по общественным связям компании Альянс ОП. Пришел сюда, потому что мне очень нравится Монти Пайтон и Священный Грааль, это мой любимый фильм, всегда мечтал стать рыцарем. Я надеюсь, что Алексей научит меня обращаться с алебардой, это поможет мне вообще в моих сельских радостях рубить дрова и разгонять ворон. Что насчет того, что ты будешь драться с девчонкой? Блин, мне кажется, феминистки меня из граномета потом стреляют, но ради искусства я готов. Не-не-не, я вообще к феминистам не имею никакого отношения, как бы, в принципе. Ну, я не очень уверен в своей физической подготовке, но я справлюсь. Как ты думаешь, ты сегодня выживешь? Да. Разминаем локти. Так, отлично, закончили. Смотрите, что у меня есть. Вначале мы поставим их на землю. Делать мы будем следующее. Кардиоупражнения. Без аэробной выносливости, увы, никаких сражений не получится. Это да, это очень классно, но будем делать посложнее. Вначале мы делаем бурпии. Это
когда человек падает на землю, касается грудью, делает отжимания, вскакивает и хлопает над головой. То, что происходит, когда он упал в доспех и пытается встать. Это очень тяжело на самом деле. Это огромная нагрузка на сердечно-сосудистую систему. И вообще, если человек может эффективно сделать там 20 или более бурпи, то он, в принципе, уже может все. Сейчас мы это увидим на примере двух не очень подготовленных людей. Пол станет мокрым. В основном, конечно, от слез. 3, 2, 1, go! И сейчас еще Яна покажет, как правильно делать махгири. Давай. Не-не-не, это ты забрасываешь за попу и выбрасываешь наверх с прямыми руками. Значит, вот смотри. Значит, как делается это упражнение? Смотрите, вы берете гирю, закидываете его практически вот туда, за попу. Вот сюда прямо, к самой попе. Вот так вот раз. И за счет выпрямления ног бросаете ее вверх. Вот такое движение, смотрите. Не вот таким образом вы делаете. Полностью выпрямляете руки. И основное движение идет за счет работы ног. То есть не за счет работы рук, а за счет работы ног, за счет того, что вы выпрямляете ноги. Значит, это входит в очень полезный комплекс. У вас здесь работает, когда вы делаете это упражнение с гирей, у вас получается, что вы работаете спиной. Это важно. Когда вы деретесь доспех, у вас постоянно работает спина. То есть любой удар вас наклоняет вперед. Чтобы выпрямиться, вы используете опять-таки поясницу, спину. Бьете, для этого поднимаете руки вверх. У вас тоже используются ваши плечи и руки. Вот когда вы поднимаете гирю вверх, вы как раз имитируете это усилие. Вот эти вот махи с гирей, они очень полезны, благодаря тому, что вы можете еще синхронизировать работу рук и ног. Синхронность действий, которая, собственно, очень вам понадобится, когда вы будете драться. Мы получили некоторое представление о небольшой кардиотренировке. Это считаю, что, так сказать, только начало. На самом деле, что это позволяет? Позволяет сердцу выйти на некоторый режим, и человек, как бы, в принципе, который способен это сделать не сильно запыхавшись, например, как Яна, да, в принципе, она уже может одеть железки и всех избить. Сейчас мы перейдем к специальным физическим упражнениям, которые нужны непосредственно для того, чтобы драться. Мы возьмем лишь одну маленькую часть из них, потому что время у нас ограничено, да и, собственно, все показывать в одном выпуске не будем. Это так называемые булавы. Они бывают разных размеров, разных весов. Мы, как люди жадные, легкие булавы не используем. Считаем, что это признак слабости и, так сказать, дрищизма. Это тоже не кувалда, это тоже большая двуручная булава. Вот, по-индийски называется гата. Двуручная палка с утяжелением на конце. У индусов такие штуки доходят до 50 килограмм. Здесь, конечно, слабая, она весит всего 16, но поверьте, это достаточно, чтобы взрослый мужчина сильно попотел. Это нужно для чего? Чтобы человек, работая с такими утяжелениями, развил, соответственно, свою силу хвата, соответственно, развил связки у себя в плечах, в руках, в спине и так далее. Очень полезное упражнение. И самое главное, оно динамическое. А любое динамическое упражнение, оно типа повторяет то, что ты будешь делать, когда ты будешь кого-то бить. Ну, смотрите, на самом деле, как любые упражнения с отягощениями, они очень сильно развивают. Бывает, знаете, человек там весит 130 килограмм, и другой человек, который весит 130 килограмм, только выглядят они по-разному. Вот я, например, вешу 114 килограмм, а раньше я весил, ну там, почти 130 и был очень такой жирный, толстый и слабый. А сейчас я тоже жирный, но сильный. Вот это все нужно для того, чтобы достаточно развиться и бить людей. Бить людей с большой буквы «Б». Когда ты бьешь людей, а с ними ничего не происходит, это одно. А когда ты бьешь людей, и с ними происходят странные вещи, метаморфозы, вы же поймите, человек, закованный в доспехи, он закован именно для того, чтобы его невозможно было пробить в этих доспехах. Он их одевает для того, чтобы ему не было больно. Так вот, чтобы ему было больно, мы занимаемся специальными штуками. Вот эти вот шары весят по 7 килограмм каждый. И, например, если вы собираетесь кого-то ударить, вот таким образом, вам нужно обладать довольно развитыми
мышцами рук, плечей и спины. И сейчас мы будем непосредственно делать упражнения, которые их развивают. Смотрите, давайте перейдем к самому простому, к самому естественному упражнению. То есть мы кладем эти булавы на плечи и делаем следующее. Мы изображаем, как будто мы ими бьем. То есть мы бьем ими, вращаемся вот таким образом. Причем, когда мы бьем слева, мы поворачиваемся левым плечом, когда справа поворачиваемся правым плечом. Обалденно развивает, соответственно, кисти рук, предплечья, плечи, немного спины и так далее. Значит, сейчас я покажу второе упражнение, будем делать сразу комплектом. Второе упражнение называется, мы его так сами назвали, называется полудед. На просторах Ютуба есть такой дедушка, и он делает гирями в 2 раза больше, чем нашими. Мы делаем это упражнение в 2 раза более легкими гирями, называем это упражнение полудед. Значит, одну руку мы держим перед собой вот таким образом, второй рукой мы делаем вот такое опускание палки вниз и из-за головы выводим. Потом делаем то же самое другой рукой, как будто бьем, так бам! Мы когда-нибудь станем как тот дедушка 60-летний. Закидываем их за спину и вот таким образом выводим по кратчайшей траектории. Раз, давайте еще. 2, поехали, не надо никого ждать. Тихо. Подожди, секундочку, надо что-нибудь сейчас схватить. Я ж не гриф штанги просто. Да, ты немножко неудобный, согласен, но 70 это возможно. Леша, чем ты сейчас занимаешься? Я занимаюсь фигней! Я как Юрий Гагарин, мне кажется, только что в космосе побывал. Я это к чему говорю? Смотрите, вот даже вот этот самый дебильное упражнение, которое я только что сделал, да? Выжал его вверх, да? Например, были у меня слабые суставы в локтях, я бы раз и мы бы уже звонили в скорую. Но нет! То есть это не столько как бы силовой элемент, да? Это больше трюковой. Но для него нужно иметь очень хорошую подготовку в плане того, что у тебя не должно оторваться рука, плечо, спина. Тут столько вопросов, больше, чем ответов. Давайте перейдем к ответам. Отвечаю на заранее поставленный вопрос. Почему это лучше, чем фитнес? Именно для боев. Ну, смотрите, в каком фитнесе вы схватите большой двуручный меч и начнете размахивать им? Я думаю, что ни в каком. Или, может быть, вы возьмете гриф штанги за один конец и начнете энергично вращать его над головой? Думаю, что вас тоже выгонят из зала. А если серьезно, на самом деле, как показывает практика, люди в древности не были дурачками и делали именно то, что помогало им, например, сражаться лучше. А вот чтобы подготовить его, мы как раз и занимаемся вот этими шарами. То есть они позволяют в медленном темпе, без рваного ритма, подготовить весь ваш аппарат непосредственно к ударной нагрузке. Без резких рваных движений вы укрепляете мышечно-связочно-суставной аппарат. Значит, смотрите, у нас есть ряд двуручных булав. Вот у нас самая маленькая двуручная булава, самая легкая, потяжелее, еще потяжелее и самая тяжелая. Самая тяжелая весит почти 17 килограммов. Они у нас, так сказать, неточного веса. Как кузнец их сковал, так сляпал, на палку насадил, так и вышло. Но нам, в принципе, это не важно. Важно, чтобы что? Чтобы мы, когда начинаем заниматься с вот этой штукой, самой легкой, мы в конце концов пришли к вот этой. Или к той, которой сейчас еще нет, но она обязательно будет. Потому что проклятые индусы делают это с 56 килограммами, а это с 16. Не дает мне покоя. Я плохо сплю от этого. Берем этот топор и делаем вот такие упражнения. Например, раз. При этом можно улыбаться. Можно стоять на одной ноге. Это трицепс, плечи, спина, предплечье. Все, что нам нужно работать. Давайте. Я возьму самую мужскую, чудовищную. Поехали. Десять. 41. 50. И это самые всего лишь начальные, базовые, маленькие упражнения. Сейчас они повторят еще разочек и сделают второй комплекс, тоже очень простой, на стабилизацию. Контент. Контент. Как вот современный человек без вот этого может все обойтись? Где мы ставим? Тут? Ох, не Руслана, тяжело, господи. Чего мы добиваемся? Вот ради чего мы занимаемся.
Представляете, как чувствует в этот момент голова человека, в которую приходится удар топором или вот этой чудесной трубой? Вау-эффект! Так, это называется балда. Вначале будет издевательское, да, упражнение, я думаю, с трубой. Вот это железная труба. Весит она просто как чугунный мост. Давайте ради эксперимента, давай, оцени, как хороша труба. Осторожно, она может вылететь у него из рук, эта штука, и убить кого-нибудь. Или даже несколько людей. Если, в принципе, запереть его в нашей школе ЕСБ и нормально кормить, то через пару месяцев он вас, в принципе, уже не узнает, но будет очень силен и могуч. Смотрите, давайте начнем с самого простого бокового удара в ухо. Как мы знаем, шлем прекрасно защищает от удара сверху, но очень плохо защищает от удара сбоку. Чтобы нам сильно ударить сбоку, мы делаем шаг левой ногой, одновременно поднимаем трубу вертикально. Потом как бы немножко закидываем ее назад и делаем такой поворот. Бам! Вот таким образом. То есть мы делаем такую, как боксерскую разножку, да? Мы шагаем в сторону и вот такое делаем движение. Шагаешь левой ногой чуть в сторону, вот сюда. Теперь смотри, ой, спасибо. Теперь вот таким образом, и смотри, и ты поворачиваешься, руки как можно ближе к корпусу, вот так, понимаешь, да? То есть ты его не держишь на... Да, именно так. Отлично. Стоп, давай мы сейчас поменяем снаряд. На самом деле, вот вы видели, как эта балда падает от трубы, да? Все думают, вау, какая тяжелая палка. На самом деле можно сделать это и так. Примерно то же самое, хотя палка весит в 1000 раз меньше. Тут важно, как вы бьете. Если вы скручиваетесь, и при этом у вас нет длинных рычагов, то есть вытянутых рук, то удар получается очень сильный. То есть вы вот таким образом действуете. Вот. Смотрите, ноги и руки действуют у тебя не синхронно. Тебе нужно смотреть. В тот момент, когда ты ставишь переднюю ногу, тебе нужно, чтобы палка коснулась мишени. Вот так практически. Во-во-во, вот уже лучше. Давай еще раз. Вот, да-да-да. Еще раз. Это достигается для того, чтобы у тебя вся твоя масса ушла в палку. Давай. Вот. У тебя обе ноги на земле, да. Вот, видите, балда качается. Все, отлично, отлично. Давайте Яну. Вот так, отлично. Яна, обе ноги на земле. Обе ноги на земле. Очень хорошо, давай еще. Отлично. Яна, подожди, сейчас она тебя просто укокошит трубой. Укокошит трубой. Что Яна делает хорошо? Она прижимает трубу к себе. Она не вытягивает ее, то есть она бьет вот так вот. У нее труба максимально близко к корпусу расположена. Он слишком бодрый выходит. Тебе какие больше нравятся мужчины? Вот сильные или креативные? А можно 2 в 1? Иногда, говорит, нет силы сделать креатив, понимаешь? Яна, ты где была? Прихорашивалась? Да. Дорогие наши подписчики канала, сейчас, говорит, эти девчонки и парни укокошат друг друга для вашего удовольствия. Правило только одно, говорит, нет никаких правил, и входит 2, выходит 1. Шутка. Правила на самом деле есть, и они довольно жесткие. Сейчас мы оденемся в наше снаряжение, которое защитит нас от ударов. Они попробуют сразиться друг с другом на тренировочных алебардах. Но слово «тренировочный» — это так весьма мягко, это на самом деле довольно тяжелые и увесистые дубины, то есть удар туда, где нет защиты, будет весьма ощутим. Поэтому мы не будем бить ниже пояса, то есть бьем от пояса и выше. Что мы делаем? Тут, соответственно, не может победивший и проигравший, это понятно. Мы делаем тренировочный бой, и я разбираю, что вы делали не так или делали так. Понятно, что если кто-то ударит другого, этот второй упадет и будет корчиться в собственных экскрементах, да, то я уж не буду того человека ругать, потому что он все сделал правильно. Деремся до 5 попаданий, после команды «Стоп» останавливаемся. Понятно? Понятно?
3, 1. Это уже даже не 2 касания, это 4. Победила Яна. То есть 3 попадания в голову и верхнюю часть тела, и 1 попадание в руку. Поэтому мы останавливаем, но на самом деле все очень просто. Не так просто попасть в человека, который защищается. Тем более поставлены некоторые условия, типа там в ноги не бить и так далее. Давайте мы включим некий эффект обратной связи. Давай, Руслан, что тебе показалось сложнее всего или наоборот легче всего? Бить людей. Вы поймите, тут, естественно, важный момент. Для себя каждый решает сам. Особенно хорошо, если попробует, да, сам. Поэтому, если бить людей тяжело, то можно заниматься кардио, физухой, просто быть красавчиком, там, пресс. Бить людей тут нужно желание иметь. Давай, Яна, а у тебя что было тебе сложнее всего, или наоборот, понравилось или не понравилось? Ну, мне бить людей не трудно, мне наоборот весело, как бы все хорошо. Нужно только побольше практики, чтобы лучше получалось. Я рекомендую для тех, кто все-таки хочет бить людей, подписывайтесь на канал. Естественно, приходите к нам в школу ИСБ Санкт-Петербург или в другие школы ИСБ в России. Тренируйтесь, входите в сборную России, бейте людей по всему миру. Это на самом деле очень здорово, очень. Скажи, пожалуйста, если бы ты еще пару месяцев комментировал людей, как бы твоя карьера... Пошло ли это ей на пользу? Я думаю, никак. Люди чувствуют агрессию, когда ты с ними общаешься. И специалист по общественным связям и бить людей. Да, между прочим, да, с парнем я первый раз дралась. Я первый раз дралась с парнем на алебардах. Будем стремиться к большему. Да, это весело. Лет в 13, начитавшись «Волшебника Земноморья» Урсулу Ле Гуин, мы бегали по лесам тоже с палками и мутузили друг друга с пацанами. Не, ну, собственно говоря, я могу сказать, что не так уж он и плох. Вот, его физическая подготовка вполне нормальная, он, по крайней мере, выжил. Типа вот ты живешь обычной жизнью, а потом приходишь, надеваешь кольчугу и мутузишься, и все. Так сказать, выплеск агрессии. Скорее даже не цель, а просто образ жизни, потому что мне это нравится, потому что мне просто скучно по-другому. Вот, и мне не хватает таких эмоций в обычной жизни, поэтому я делаю то, что делаю.